Здравствуйте, дорогие друзья! Мы продолжаем наши встречи в страноведческом клубе «Глобус». И сегодня у нас в гостях очень интересный и удивительный человек Николай Александрович Малешин. Здравствуйте. Здравствуйте. И я думаю, что многие жители нашего города знают Николая Александровича, потому что он много лет проработал в Курском заповеднике имени профессора Алехина, а также еще Николай Александрович известен как журналист, очень талантливый фотограф, путешественник. И Николай Александрович посетил, я, конечно, точно не могу сказать цифру, но где-то более 50 стран, наверное, точно, да? Точно. Около 60, даже так. И даже побывал на таком отдаленном материке, как Антарктида. А еще Николай Александрович является участником добровольческой экспедиции по следам снежного барса, которая проходит на Алтае. И уже неоднократно вы были участником этой экспедиции. И я знаю, что недавно проходил конкурс, где этот проект принимал участие, и вы даже заняли одно из призовых мест. И я думаю, что нашим зрителям будет очень интересно услышать об этом конкурсе и об экспедиции на Алтай. Ну что же, дорогие друзья, я передаю слово Николаю Александровичу Малешину. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня у нас уникальная возможность с вами встретиться дистанционно. Это абсолютно новый формат и для меня, и для вас. И трудно сказать, как это получится, но я хочу сегодня поблагодарить Курскую научную библиотеку за предоставленную возможность встречи с вами и поговорить об одной теме, которая меня очень волнует в последнее время. Это об экспедициях, добровольческих экспедициях по следам снежного барса и о тех явлениях и событиях, которые происходят в рамках этих экспедиций в последнее время. У нас уже была с вами одна фотовыставка, посвященная этой теме, и сейчас мне бы хотелось немножко сделать обновление информации о том, что произошло за это время. Если на тот момент, когда мы с вами последний раз встречались, у нас было только 5 экспедиций, то в настоящее время их уже прошло 11. В сентябре этого года была последняя, и в ней участвовали в основном ветераны нашего добровольческого движения. Экспедиция была чрезвычайно удачной, хотя и сложной. Мы получили подтверждение с фотоловушек о том, что в регионе наших исследований, а работаем мы на хребте Чихачева, в юго-восточном Алтае, на границе с Монголией, что в нашем регионе количество снежных барсов приросло. Появились самки с молодыми барсами, и сейчас мы насчитываем по итогам наших исследований в нашем регионе около 8 барсов. Если сравнивать, допустим, с другими территориями, например, с Саяно-Шушенским заповедником, то там всего 1 или 2 барса. Хотя это государственная федеральная территория, и в нашем районе пока еще нет даже охранной зоны Алтайского государственного биосферного заповедника. Какие же события произошли после 11-й экспедиции? Мы приняли участие в добровольческом конкурсе на платформе «Доброволец России 2020» в номинации «Помощь животным». В течение 2 месяцев шло народное голосование по этому проекту. И в итоге 4 и 5 декабря был организован огромный международный онлайн-марафон в честь Дня добровольца. И прошел он под эгидой «Мы вместе». Награды получили добровольцы в 14 номинациях конкурса. И в частности, мы тоже заняли призовое 2-е место в номинации «Помощь животных». Дело в том, что участие в этом конкурсе дало нам уникальную возможность расширить знания людей о проекте, и за нас проголосовало больше 1500 человек на различных платформах, в социальных сетях, в Фейсбуке, ВКонтакте и в Инстаграме и целом ряде других. Для тех, кто не в курсе,
и кто, как говорится, первый раз слышит эту информацию, немножко пробегусь по истории нашего проекта. Проект был организован в 2015 году, и его инициаторами были два замечательных человека. Это старший научный сотрудник Алтайского государственного биосферного заповедника Спицын Сергей Владимирович и молодой, активный и очень интересный человек, предприниматель из города Новосибирска Игорь Паутов. Более детальная информация о том, как этот проект начинался, сейчас изложена на страницах журнала, который издается Минприродой Российской Федерации. И там есть огромная, большая статья с интересными фотографиями, материалами, посвященная этой теме. Вот. Но для того, чтобы, как говорится, не углубляться в детали, скажу лишь следующее, что однажды Игорь оказался на Алтае, в Горном Алтае, и на снегу увидел какие-то непонятные следы. После этого он сделал фотографию этих следов и решил выяснить, потому что ему показалось, что это следы снежного барса. Фотографию переслал в Алтайский заповедник, ему долго там не отвечали, и в конце концов, как говорится, спустя достаточно длительное время, когда Игорь уже и потерял надежду получить ответ, с ним связался Сергей Владимирович Спицын и, так сказать, сказал, что это фотографии не снежного барса, а это след росомахи. Ну, Игорь был, конечно, расстроен, но вслед за такой, в общем-то, расстраивающей информацией поступила информация крайне позитивная. Ему предложили принять участие в тренинге инспекторов заповедника, где как раз будет рассказано о том, как обнаруживать следы, как отличать следы снежного барса от следов рыси или росомахи, вот, и в каких местах эти следы можно искать. Игорь Паутов принял участие в этом семинаре. На этом семинаре родилась идея, а не создать ли какой-нибудь проект, в который можно было бы вовлечь других людей, которым это тоже может быть интересно. Ну и, в общем, короче, вот разговоры разговорами. Такой проект был создан, и он стартовал. И на сегодняшний день мы уже, как я уже говорил, мы получили полноценную работу с удивительными результатами от 11 экспедиций. Кто, во-первых, кто участвует в этих экспедициях? Ну, это люди из самых разных городов. Новосибирска, Барнаула, Республики Алтай, Горного Алтая, Курска, Москвы, Санкт-Петербурга, ну и целого ряда других. Это все добровольцы, которые готовы потратить свое время и свои личные средства на то, чтобы помочь государственной задаче по сохранению снежного барса. Я хочу сказать и предупредить сразу, что если кто-то из вас задастся вопросом, как участвовать в этой экспедиции, у нас есть веб-сайт. На этом веб-сайте вы можете посмотреть, когда будет объявлен очередной конкурс, и написать свое резюме и отправить его по указанному там электронному адресу. Вот. Но я сразу хочу сказать, что те экспедиции, которые организуются в рамках проекта по следам снежного барса, это не туристический тур на Алтай. Это уникальная возможность для каждого испытать, во-первых, себя в тяжелейших горных условиях, где вас будут осыпать снегом, где вы будете замерзать в палатках, где вас будут ждать тяжелые горные подъемы и переходы. Ну и кто знает, если вам повезет, то, возможно, будут и безветренные солнечные дни, и прекрасная погода, и голубое небо, и ячеистые облака, и прекрасные закаты, и песни под гитару у костра. Все бывает. Вот. Но я хочу сказать, что это, вот, главное, чтобы вы поняли, что это не туристический, как говорится, маршрут и не туристический тур. Хотя элементы научного туризма здесь, конечно, присутствуют. Многие спрашивают, а вот на какие средства вы ездите в эти экспедиции? Да, мы ездим в эти экспедиции на свои собственные средства. Для того, чтобы принять участие, доброволец, ну, раньше
Мы оплачивали 15 тысяч рублей для того, чтобы поучаствовать в этой экспедиции. Сейчас в связи с ростом цен на горючее, запчасти и целый ряд других позиций цена возросла до 19 тысяч. Вот, поэтому мы просто, так сказать, вынуждены это делать, потому что у нас нет другой возможности с тем, чтобы организовать несколько машин в эту экспедицию, пройти по Чуйскому тракту порядка 1000 километров, поставить фотоловушки. Если какие-то фотоловушки повреждаются дикими зверями, в частности барсами или росомахой, вот, мы должны эти ловушки заменить. Если какие-то сломались, отремонтировать. В общем, это огромная материально-техническая должна быть база для того, чтобы вести работу по мониторингу снежного барса. Так вот, почему мы участвовали в грантовом конкурсе? Потому что нам нужно расширять нашу деятельность. Мы хотим перейти на исследования не только на хребте Чихачева, но и на Курайский хребет. Это раз. Нам нужен больший парк фотоловушек. И мы бы хотели привлечь еще новых людей, новых добровольцев, расширить нашу добровольческую базу для того, чтобы охватывать новые территории. Кроме того, на средства добровольцев был приобретен микроавтобус УАЗ «Буханка», целый ряд предметов полевого быта, это большие 10-местные палатки, это огромная полевая кухня, печки, дизель-генераторы для получения электроэнергии в полевых условиях, также квадрокоптер и часть фотоловушек. Мы обращаем значительное внимание на проведение эколого-просветительских акций, встречаемся со школьниками в различных городах, проводим открытые уроки, делаем фотовыставки, их уже несколько было и в Новосибирске, и в Барнауле, и в Курске. Делаем видеофильмы, участвуем в различных конкурсах, производится сувенирная продукция. То есть нам в рамках этого проекта совершенно некогда скучать, и главное, что проект ставит по мере своего развития перед нами новые и новые задачи. Ну, давайте все-таки скажем несколько слов о самом снежном барсе. Снежный барс – это уникальный хищник, который занесен в Красную книгу и Российской Федерации, и международной, в целый ряд списков объектов, которые подлежат охране в различных странах. Он обитает в основном на территории Средней и Центральной Азии. Это горные районы, где обитают его основные объекты его питания. Это сибирские горные козлы или какие-то их аналоги, если на территории государств. Вот. Ну и в данном случае, как говорится, это горные бараны. В нашем случае, в том районе, где работаем мы, это аргали, очень крупный алтайский горный баран. Вес некоторых самцов достигает порядка 150 и более килограмм. Отдельные экземпляры рогов весят больше 40 килограмм, по крайней мере, нам такие приходилось находить в горных условиях. Ну, это были добычи в основном волков. Тот район, где мы работаем, он занимает центральное ключевое место в миграциях и снежного барса, и аргали, и сибирского горного козла между Южным Алтаем, между Монголией, Юго-Восточным Алтаем. И этот район, он с точки зрения биологического разнообразия чрезвычайно важен, потому что здесь помимо снежного барса, аргали, сибирского горного козла обитает огромное количество краснокнижных животных. Это и хищники, и орел-бородач, и орел-беркут, степной орел.
Это алтайский горный улар или горная индейка. Огромное количество редких видов мелких воробьиных птиц. То есть это район в значительной степени еще не тронутый и где сохраняется в своем первозданном богатстве биологическое разнообразие той горной экосистемы, где проходят наши исследования. Но не все так радужно и не все так хорошо, как может показаться на первый взгляд. Дело в том, что 2 года назад был объявлен аукцион на разработку месторождений кобальта в этом районе. И должен был бы, если бы аукцион был выигран, то должен был бы появиться горно-обогатительный комбинат, десятки, а может быть и сотни людей, огромное количество техники, дороги, рабочие вахтовые поселки. И тогда этой территории, может быть, пришел бы и конец. Вот. Мы потратили довольно много сил для того, чтобы этот аукцион не состоялся. Мы подключали представителей Объединенного народного фронта, отдельных депутатов Государственной Думы. Ну, в общем, на данный момент нам пока это удалось, но это не значит, что это будет удаваться всегда, и мы можем расслабиться и почивать на лаврах. Нет. Вот, поэтому стратегическая цель нашего проекта это все-таки добиться реальной охраны этой территории и создать охранную или буферную зону Алтайского государственного заповедника. И вот наше участие в проекте на платформе «Добровольцы России», оно оказалось очень важным. После того, как были объявлены номинанты, наши представители, в частности Игорь Паутов и заявитель этого проекта Наталья Демьянова из города Барнаул, у них была очень важная встреча с заместителем руководителя администрации президента Сергеем Владимировичем Кириенко. И на этой встрече были заданы вопросы по проблемам проекта, по его итогам и по возможным перспективам развития и чем бы можно было помочь проекту для достижения успеха в реализации его задач. Николай Александрович, а вот расскажите, пожалуйста, какие у вас впечатления остались после последней экспедиции? Может быть, были какие-то интересные случаи, какие-нибудь смешные, или там сложно вам было, легко было в этой экспедиции? Что вам больше всего запомнилось? Спасибо за хороший вопрос. Эта экспедиция была немножко сложнее, чем все остальные. Во-первых, у нас в экспедиции участвовало 3 машины, и все 3 машины в разное время по разным поводам ломались. Одна из серьезных поломок была лопнувшая задняя рессора при переезде через горную реку. И для того, чтобы на границе мира эту рессору заменить, и машина могла ехать дальше, другую машину пришлось гонять за 200 километров в Кош-Агач, там объездить все магазины, чтобы найти эту рессору и купить, вот, и потратить целый день на ее замену. Ну, кроме того, были другие поломки, летели подшипники, выходили из строя разные части автомобилей. И все это отнимало время и требовало наших огромных усилий. Но для меня лично эта экспедиция запомнилась тем, что я, согласовав вопрос со всеми участниками, взял с собой собаку. У меня собака хаски, и этот пес, его зовут Яшка, он первый раз участвовал в этой экспедиции. И в первый же день нас отправили по очень сложному маршруту, где были очень сложные каменные осыпи, где очень много острых камней, где горный хребет был похож на спину дракона, где приходилось очень много лавировать, где были трещины, расщелины. В общем, там человеку-то сложно, а уж собаке, наверное, вдвойне. Но мы как-то об этом не подумали и, в общем-то, шли, пока не дошли до ловушек. Ну и собака тоже шла. А вот когда мы стали спускаться,
Мы выбрали очень сложный спуск, и при этом, опять же, совершенно не подумали, а как будет собака спускаться там, где человек не знает, как спускаться. Мы начали спускаться, и где-то на 2/3 спуска собака села на камень и стала жалобно скулить, и напрочь отказалась идти вниз. Вот. Со мной был мой спутник, мой товарищ, партнер Тимур Пустогачев, и он сказал: ладно, Николай, ты, говорит, спускайся, а я поднимусь к собаке, и мы по-другому будем решать эту проблему. И значит, он говорит, Тимур зацепился лапами, да? И вы перевернулись, да? С ума сойти, а? Ну, из других случаев, которые запомнились, опять же, мне и во время моих экспедиций, это был случай еще в той первой, в 6-й экспедиции, в которой я участвовал. Мы стояли на озере Коккёль, и у нас был очень ветреный день. Просто ветер дул ураганной силы. И вот я пошел погулять по окрестностям, пофотографировать, и в какой-то момент, ну, думаю, сниму с верхней точки лагерь, как дует ветер, как вообще все развивается, трепещут палатки. И я стал делать видео. И в этот момент огромным мощным порывом ветра 10-местную палатку со всей кухней, спальниками, ковриками, людьми и всем прочим поднимает в воздух, и она улетает. Вот, так что условия работы нелегкие. Приходится ночевать и в снегу. В частности, в последней экспедиции мы, в связи вот с теми ремонтами, о которых я рассказывал, мы потратили весь день на ремонт и приехали на место ночевки уже практически ночью. Мы приехали ночью, и в это время пошел густой снег. Ничего не видно, где чего ставить. Включили фары, стали разгребать снег, ставить палатки, где только, как говорится, придется, готовить быстро еду. В общем, вот таким образом. Николай Александрович, а вот скажите, пожалуйста, вам удалось в этой экспедиции увидеть каких-нибудь животных, которые живут на Алтае, птицы, может быть, какие-нибудь? Или, может быть, вы видели самого снежного барса? Хороший вопрос. Но все добровольцы, кто участвует в наших экспедициях, практически каждый раз видят огромное количество редких животных. В частности, мы наблюдаем и алтайского горного барана, и сибирского горного козла, и огромное количество хищных птиц, которых больше нигде и никогда не увидишь. Мы даже один раз, ну вот в моей практике это был уникальный случай, это было в 2018 году. У нас была экспедиция на территории Селигемского национального парка, и мы работали со школьниками из российского движения школьников. И вот в какой-то момент с нашим проводником Урматом Беленировым мы увидели, что над гривой крутится большое количество грифов. Черные грифы, кстати, тоже редкие виды. Вот. Мы стали присматриваться, и Урмат в бинокль увидел на изгибе хребта голову снежного барса. Вот. Тогда мы установили мощную телескопическую подзорную трубу и рассмотрели этого барса. Он действительно лежал, и лежал он около добычи. Вот. И потом, спустя некоторое время, оттуда сверху ринулось вниз стадо аргали, в основном самки с молодняком. И потом, когда вечером этого же дня мы поднялись на то место, где мы наблюдали снежного барса, мы нашли там его добычу. А на другой день сотрудники
Салюгенского национального парка, уже, опять же, в том же месте, на этой же добыче наблюдали снежного барса просто, что называется, с расстояния вытянутой руки и сделали прекрасные фотографии этого молодого животного. Вот, поэтому наблюдение диких животных в рамках наших экспедиций – это обычное дело. Главное – иметь зоркий глаз и всегда быть начеку. В нашей экспедиции есть несколько профессиональных фотографов. Это Инна Сидоренко, Вячеслав Заметня, Алексей Эбель, ну и целый ряд других, которые таскают с собой тяжелейшую аппаратуру, эта аппаратура постоянно, как говорится, готова к работе. И в рамках наших экспедиций имеется очень много замечательных снимков, которые потом участвуют через, опять же, как говорится, наших добровольцев в различных выставках, вот, и конкурсах. И, кстати, некоторые из них, в частности, вот Вячеслав Заметня, является членом Союза фотографов дикой природы. Вот. И чем еще запомнилась последняя 11-я экспедиция? Тем, что Наталья Демьянова написала стихи. А я, услышавший ее стихи, просто был настолько как-то тронут этой ее поэзией, что я написал музыку. И в итоге на эти стихи мной была написана песня. И у вас есть возможность в моем исполнении послушать эту песню вот прямо сейчас. И мы сделали из нее небольшой такой клип. И я думаю, что песня тронет вас за душу, как она тронула когда-то меня. Речка, реченька, река, что бежит издалека. Речка, реченька журчит, нам о чем-то говорит, как в долине Богуты все маршруты непросты. Среди снега и вершин наш пятнистый господин мягкой лапой вслед кладет, добровольцев в гости ждет. А я сложу свои вещи в рюкзак и улыбнусь при вкушении себе. И на душе хорошо просто так. Все потому, что мы едем к тебе. Ты наш пятнистый, мурлычащий кот, что наблюдает за нами тайком. Мы сохраним твою жизнь на земле, чтоб ты был нашим детям знаком. Я знаю, ты нас хранишь от беды, и средь туманных горных вершин, и на камнях у холодной воды оберегаешь взглядом своим. В печке затрещат дрова, значит, нам вставать пора. Нас хребты сегодня ждут, силой гор к себе зовут. Меж заснеженных камней, доброволец, будь смелей. Наверху ловушки ждут фотобарсов стерегут. А я сложу свои вещи в рюкзак и улыбнусь в предвкушении себе. И на душе хорошо просто так. Все потому, что идем мы к тебе. Ты наш пятнистый мурлычащий кот, что наблюдает за нами тайком. Мы
Мы сохраним твою жизнь на земле, чтоб был ты нашим детям знаком. Знаю, ты нас хранишь от беды, и средь туманных горных вершин, и на камнях у холодной воды оберегаешь взглядом своим. Ты наш пятнистый, мурлычащий кот, что наблюдает за нами тайком. Мы сохраним твою жизнь на земле, чтоб ты был нашим детям знаком. Я знаю, ты нас хранишь от беды, и средь туманных горных вершин, и на камнях у холодной воды оберегаешь взглядом своим. Спасибо большое, Николай Александрович, за столь интересный рассказ. Я думаю, нашим зрителям тоже понравилось и узнали очень многое про хребет Чихачева, про Алтайский край. Очень интересный рассказ про добровольческую экспедицию. И спасибо, что вы пришли к нам в библиотеку и радуете нас своим присутствием. Ну, я очень рад, что мне была предоставлена такая возможность. От себя лично я хочу поблагодарить библиотеку в лице Ольги Владимировны Лоботюк, а также хочу поблагодарить всех добровольцев, участников наших экспедиций. Их на сегодняшний день уже около 60 человек. Вот. И сказать огромные слова благодарности всем нашим партнерам, кто нас поддерживает и делает невозможное возможным.